Жизнь – интересная штука. Она сводит вместе тех, кто никогда не видел друг друга, заставляя их сердца биться все чаще от того, что происходит у них внутри. На самом деле, действительно, случайные встречи не случайны. Вообще, случайности в жизни не бывает. Вселенная не сводит людей просто так, чтобы просто пошутить над ними. Каждая встреча что-либо значит, и вам либо предстоит чему-то научиться, либо влюбиться, или получить очередной ценный урок. Каждый человек, который встречается тебе, это твое зеркало, это твоя сторона, только в иной оболочке. Порой люди, проходя через трудности, непонимания, начинают менять свой мир, начинают заниматься практиками и в итоге получают шанс встретиться с самим собой, с тем, с которым он желал. Love is like falling from a tree, landing in the leaves without a single scrape or scratch. A little bit of long lost magic. It's kinda like talking to the birds, they echo every word. We watch them from the kitchen window. They're singing like a cartoon kids show. I wish days like this could go on. Love is like running for a train. You thought it left the station, but you see it waiting there for you. Sounds like a rooster on the roof singing cock-a-doodle-doo. Sounds just like a sleepy morning. Coffee kisses while the rain is pouring. I wish days like this could go on and on forever. Like that old moon's heartbeat skin. It asked the world to waltz and it did. I wish days like this could go on and on and on forever. I wish days like this.